Ну что, друзья, Новый год уже близко, и самое время начать строить планы на ближайший год и, соответственно, узнать, на каких сферах жизни будет главный акцент в году и какие задачи вам будет подкидывать жизнь для решения. В этом видео мы с вами будем разбирать годовой прогноз для восходящих близнецов, а это канал Astro Guide, твой проводник в мир астрологии простым современным языком. Я его ведущая Александра Ващилко. Поехали! Но прежде чем мы с вами приступим непосредственно к трактовкам самого прогноза, я хочу пояснить, что прогноз будет делаться по технике транзитов планет. И так как планеты у нас на небе постоянно двигаются, то по их движению, по их перемещению и по нахождению в том либо ином знаке зодиака мы будем делать определенные выводы, и как вот это положение будет влиять на вас. И мы с вами посмотрим в этом видео, какая планета, где, конечно же, будет находиться в 2024 году. И я напоминаю, что гороскопы на этом канале я также рассматриваю в ведическом стиле. И в описании под этим видео размещена ссылка на сайт, где вы можете построить свой гороскоп именно в ведическом стиле, узнать свой восходящий знак, ну и, соответственно, смотреть видео дальше. План видео у нас следующий. Сначала мы с вами будем рассматривать длительные транзиты. Это транзиты Сатурна, Юпитера, Раху и Кету. И я уже рассказывала на этом канале, что транзит Сатурна длится у нас 2,5 года, Юпитер в одном знаке пребывает 1 год, а транзит Раху и Кету длится у нас 1,5 года. То есть эти транзиты, они оказывают очень сильное влияние и серьезное воздействие на нашу с вами жизнь. Затем мы с вами посмотрим, какие планеты, когда будут у нас ретроградными. Затем мы также обсудим коридоры затмений, которыми все пугают. И напоследок сделаем обзор по движению быстрых планет и определим более короткие промежутки времени для сферы здоровья, карьеры, личной жизни и финансов, потому что эти темы наиболее запрашиваемые на консультациях. Поэтому давайте приступим к разбору. Восходящие близнецы, и у нас появляется отображение вашего гороскопа с положением планет, медленных планет и их аспектов. И давайте будем по порядку расшифровывать. И, конечно же, начнем свой анализ именно с Сатурна. На протяжении всего 2024 года Сатурн будет находиться у вас в 9-м доме гороскопа. А 9-й дом — это дальние страны, дальние путешествия, какие-то поездки. То есть вы 100% будете ездить и в другие города, и в другие страны. И это могут быть как рабочие командировки, так и поездки с образовательной целью, когда вы, например, исследуете мир, находите для себя какие-то новые смыслы, которые в том числе вы можете использовать и в своей работе. Кто-то из вас может отправиться в эти поездки даже за границу, то есть для налаживания и укрепления, например, профессионального сотрудничества, для оказания каких-то услуг. И такой транзит обещает вам также укрепление деловых связей, то есть подписание долгосрочных договоров, заключение долгосрочных сделок с иностранцами, либо с какими-то заграничными партнерами. И в поездках, возможно, вы тоже познакомитесь с какими-то авторитетными людьми и заручитесь их поддержкой. И эти люди в какой-то степени будут для вас, станут для вас наставниками, учителями, которые своими советами, либо своими наставлениями помогут вам также в дальнейшей реализации. И даже если это совсем не будет связано с работой, все равно в вашей жизни могут появиться какие-то влиятельные люди, которые будут вас наставлять на правильный путь вот именно своими советами, своими рекомендациями. И эти люди будут однозначно старше вас по возрасту, более опытные, более мудрые, потому что сам Сатурн у нас, скажем так, символизирует мудрого старца, который уже прожил свою жизнь, и он точно знает, как правильно действовать, когда надо действовать и так далее. И у кого-то из вас, возможно, даже немножко сменится окружение. Но если этого до сих пор не произошло в 2023 году, то однозначно в 2024 году ждите расширения связей, новые знакомства, потому что Сатурн у вас аспектирует 11-й дом гороскопа. Причем новые знакомства будут тоже с более влиятельными людьми. Возможно, вы даже будете создавать какой-то круг единомышленников, например, свою банду-команду, но при этом прославитесь в определенных кругах, то есть, например, в профессиональных кругах.
Но Сатурн по природе своей также дает задержки, и он проверяет человека как бы на прочность, на умение выжидать. И он проверяет вот этот уровень терпения человека. То есть ты как бы должен доказать, что ты действительно этого достоин. И потом, когда вот экзаменационная проверка от Сатурна пройдена, человек действительно получает очень классные результаты в своей жизни, которыми в последующем он очень сильно может гордиться. И также не исключено, что и лично вы можете стать вот этим советником, учителем, наставником для других людей и организовать какое-то свое такое вот пространство, либо школу, либо курсы, либо какой-то клуб единомышленников, в котором вы будете главными, и вы будете вот наставлять других людей на правильный путь, либо советовать им, как правильнее поступить в той либо иной ситуации. И, кстати, очень удачно будет, если вот ваше влияние будет распространяться в том числе на какую-то заграничную сферу, либо работу в онлайне. То есть пространство, в котором вы будете иметь максимум влияния. И часто во время такого транзита человек более серьезно начинает относиться к своему образованию. То есть либо он начинает проходить какие-то курсы, заниматься самообразованием и самообучением, либо он может поступить, например, в какое-то высшее учебное заведение, либо, например, возобновить учебу в высшем учебном заведении, если ранее ее бросил, либо, например, получать там степень магистра, докторскую степень. То есть приобретает такое серьезное фундаментальное образование, которое в дальнейшем он в том числе может использовать для продвижения в своей работе. Либо кто-то из вас может даже поступить в университет за границу. И вы слышите очень часто, всплывает такое слово, как заграница. Но все потому, что 9-й дом, он символизирует у нас дальние страны и путешествия. И, конечно, кто-то из вас может поехать в командировку туда на короткий срок, а кто-то может даже переехать или задержаться на более длительное время. Либо оформлять, например, документы для того, чтобы легально находиться на этой земле. То есть, например, оформлять там ВНЖ, рабочие визы и так далее. Так как Сатурн у нас в том числе аспектирует 3-й дом гороскопа, а 3-й дом — это про оформление документов. И также 3-й дом — это у нас про получение информации путем общения. Это когда вы достаточно быстро установили контакт, получили нужную информацию и пошли далее. Либо эту информацию вы можете сами затем передавать путем вот интернета, социальных сетей, то есть развивать свой блог и таким образом демонстрировать свою экспертность. Кто-то из вас может задействовать другие медиаресурсы для собственного продвижения в том числе. Либо, например, вы можете устраивать там посиделки с друзьями, с единомышленниками, собирать вот группы людей и вот вместе с ними проводить время. И также я хочу обратить внимание, что 9-й дом — это про законность, про общение с властью. Поэтому вполне вероятно, что вы будете решать какие-то вопросы, например, там вопросы по легальному пребыванию в другой стране, либо вы можете решать какие-то другие вопросы, связанные с законодательством той страны, в которой вы уже проживаете, даже если вы не будете куда-то переезжать. И с одной стороны, Сатурн у нас является управителем 9-го дома в 9-м, что обещает вам успех и удачу во всех делах. Но, с другой стороны, Сатурн также управитель дома кризисов и неожиданных ситуаций. Поэтому без ложки дегтя в вашей жизни все равно в ближайший год не обойдется. И это уроки, которые, по сути, даны вам во благо. И вот Сатурн, он учит терпению, выработке дисциплины, когда медленно, но верно, маленькими шажками вы идете к достижению своей какой-то большой цели. И, конечно, как управитель 8-го дома, все-таки Сатурн может негативно сказаться на здоровье вашего отца, да, либо ваши отношения с отцом могут каким-то образом охладеть, вы станете меньше общаться, либо будут какие-то, прям очень серьезные проблемы в здоровье вашего отца, которые в том числе как-то косвенно могут отразиться на вас, либо ваш отец может быть втянут в какую-то, например, неприятную ситуацию, либо какая-то вот стрессовая ситуация произойдет в его жизни, что тоже косвенно может задеть и вас.
И, ну, в том числе, как-то статус вашего отца, он тоже может поменяться в этот период. Например, там работал, стал безработным, вышел на пенсию, или там проживал в одном месте, потом куда-то уехал. И аналогично этот транзит, он также может затронуть ваших братьев и сестер, и в их жизни тоже могут произойти какие-то очень значимые события. Например, кто-то либо работу поменяет, либо, например, женится и так далее. И еще вам стоит обратить также внимание на свое здоровье, потому что у вас может обостриться какое-то, например, хроническое заболевание, либо это будет какое-то даже инфекционное заболевание, которое будет иметь продолжительный характер, и, ну, придется лечиться достаточно длительное время. Но мы с вами идем далее и рассмотрим положение Раху и Кету в гороскопе Близнецов на 2024 год, хотя на канале уже есть видео про транзит Раху и Кету, где я более детально рассказывала, что вам принесет их положение, поэтому можете вернуться к этому видео еще раз, посмотреть, что конкретно вам обещает этот транзит. Ссылка на видео будет в описании под этим видео, но сейчас я вкратце вам напомню, о чем мы говорили. И начинали мы свой разбор с того, что Кету у вас будет находиться в 4-м доме, и это та сфера, в которой вам надо навести порядок, прежде чем идти в развитие и в реализацию своей кармической задачи по Раху. Так вот, сфера 4-го дома – это ваше место жительства, и кто-то из вас может переехать, то есть оставить свое текущее место проживания и уехать либо на какой-то промежуток времени за границу, либо уехать насовсем. Поэтому и вынужден будет решать вот эти жилищные вопросы и наводить в этой теме порядок. А кому-то просто надо навести порядок, например, в своем текущем месте жительства. Ну, например, закончить ремонт, обустроить мебелью, там старое заменить на новое и так далее. И тут важно также установить рамки и правила в отношениях со своей мамой, в своей семье. То есть будут подниматься какие-то вопросы, когда вы можете меньше начать общаться, например, со своей мамой, меньше времени уделять кому-то из своих родных и близких внимания. Или кому-то из вас просто понадобится установить границы для того, чтобы, скажем так, мама не лезла в вашу жизнь. Также это про поиск внутреннего стержня, поиск внутренней гармонии. Вы для себя должны четко понять, а в чем заключается для вас счастье. И вам нужно в целом будет поработать над собой для того, чтобы полностью быть уверенным в своих последующих действиях, в своих решениях. То есть поработать над своей самоценностью и уверенностью в себе. И вот когда вы разберетесь с порядком дома, выстроите систему, чтобы вас не дергали по пустякам, тогда вас ожидает новый опыт по теме 10-го дома. А это сфера социального статуса, социальной реализации, увеличение вашего авторитета, своего профессионального какого-то влияния и так далее. То есть кто-то из вас переедет и будет получать ВНЖ, например. Либо тот, кто уже пребывает в стране, имеет право, например, подаваться на гражданство, то есть совершать вот таким образом легализацию своего местонахождения. Кто-то из вас будет стремиться к получению новой должности, возможно, руководящей должности, и будет стремиться к тому, чтобы приобрести вот этот авторитет в своей профессиональной деятельности, чтобы его профессиональные качества оценили по заслугам, чтобы вас заметили. И вот здесь недостаточно просто заявлять, типа, смотрите, какой я классный, я умею то и то, да, а именно свой профессионализм подтверждать поступками, именно делом, а не просто вот впустую себя нахваливать. То есть тут важно стать именно профессионалом, как это правильно говорят, профессионалом от кончиков пальцев до кончиков волос. И так как Раху у вас аспектирует 2-й дом гороскопа, то однозначно у вас будет очень много материальных желаний и амбиций, особенно амбиций касательно финансовых заработков. Но амбиции — это всегда хорошо. И вот, кстати, забыла сказать, что так как Сатурн у нас аспектирует еще 11-й дом гороскопа, то он, да, обещает вам эти заработки, но с другой стороны, по Сатурну во всем должен быть посчитан именно
дебет, кредит, и в вашей жизни должна появиться четкая, конкретная финансовая стратегия. То есть вы четко должны понимать, сколько вы планируете заработать, какие шаги вы для этого предпринимаете, и затем, сколько денег вы планируете тратить на те либо иные вещи. То есть, как правило, под влиянием Сатурна люди начинают считать деньги, то есть вести бюджет, и, по крайней мере, заводят какие-то приложения, таблички, которые помогают им фиксировать вот эти траты и планируемые покупки. И если у вас стоит какая-то большая глобальная цель, то есть приобрести что-то дорогостоящее в вашей жизни, например, автомобиль, либо недвижимость и так далее, то однозначно спланируйте для себя, как вы эту цель будете достигать, и сколько денег и в каком месяце вы планируете зарабатывать для того, чтобы ваша мечта стала реальностью. И еще Раху у нас дает аспект на 6-й дом. Это тема долгов, врагов и болезней. Поэтому могут быть какие-то проблемы, споры, конфликты как в профессиональной деятельности, так и в бытовой. Либо кто-то будет вставлять вам палки в колеса, завидовать, препятствовать вашему продвижению. Либо будут иного характера бюрократические какие-то проволоки, с которыми вам придется сражаться. И, конечно, следует обратить внимание на свое здоровье, которое в том числе может давать сбой, как в процессе профессионального выгорания, так и просто вследствие какого-то стресса. Поэтому очень важно установить себе режим дня и отдыха, график питания, график заботы о себе, чтобы всегда вы находились в тонусе. То есть у вас сфера 6-го дома очень активно проявлена, потому что аж 3 аспекта получает этот дом, а значит борьбы, в том числе профессиональной, будет много. И вопросы здоровья в том числе будут активно подниматься. И опять же это про трудоголизм, которого в вашей жизни может стать много. Давайте далее обсудим Юпитер. И до 1 мая 2024 года Юпитер находится в знаке Овна, а это 11-й дом вашего гороскопа. И тут происходит двойное влияние Сатурна и Юпитера на 11-й дом. А значит, это еще одно указание на то, что вы можете выйти в масштаб, развивать новую сеть своих контактов, знакомиться с какими-то высокопоставленными людьми и в том числе самостоятельно занимать это положение в обществе. И при таком транзите однозначно вы можете создавать команду, нанимать кого-то, собирать клуб единомышленников, которые тоже стремятся с вами к единой цели. И Юпитер, как управитель 10-го дома, все-таки обещает вам получение славы, каких-то наград, подарков, и ваша репутация однозначно будет расти. Но помните, что любой успех собирает вокруг себя не только добрых людей, которые готовы вам помогать, но также и завистников, желающих погреться в лучах чужой славы. И вообще это шикарная возможность для того, чтобы расширить круг своих контактов. И если вы до сих пор это не сделали в 2023 году, то зеленый коридор у вас открыт до 1 мая 2024 года. Также Юпитер, как управитель 7-го дома в 11-м, даст вам больше клиентов, больше почитателей, больше единомышленников. То есть круг вашего общения прилично разрастается. И новые друзья могут оказаться весьма влиятельными и, опять же, высокопоставленными людьми. Либо, как вариант, это будут спонсоры, которых вы также привлечете для реализации своего проекта. И кто-то из вас вполне может даже создать какую-то общественную организацию, либо стать источником каких-то неформальных движений, либо искать пути, например, по сотрудничеству с такими организациями, в том числе и международными. И вполне возможно, что вы даже будете возглавлять эти движения и общества. Но даже если дело не касается создания каких-то организаций, то Юпитер, как управитель 10-го дома в 11-м, даст повышение в карьере. Рост вашего статуса и ваше влияние однозначно станет гораздо больше и шире именно по той сфере, в которой вы работаете. И кто-то из вас может даже стать начальником отдела, кто-то ведущим специалистом. Или, например, кто-то из вас может открыть свой бизнес, заняться предпринимательской деятельностью. Но так или иначе, Юпитер — это планета у нас больших денег, и он стоит именно в доме денег, поэтому он обещает хорошие финансовые поступления. И кто-то из вас будет получать деньги от консультационной деятельности,
от работы с другими людьми, кто-то будет получать бонусы, премии и другого рода награды именно у себя на работе, в своем коллективе. И также Юпитер дает больше возможностей для общения с вашими друзьями, с которыми вы будете проводить больше времени и посещать разного рода мероприятия, увеселительные заведения, организовывать праздники и так далее. И в целом до 1 мая 2024 года двойной аспект Сатурна и Юпитера получают 3 и 11 дома гороскопа. И вот обещание 11 дома, а именно деньги, общество, там новая команда, мы с вами это уже обсудили. По 3 дому идут дополнительные указания, а именно, что вы можете свою экспертность продвигать через социальные сети, развивать каким-то образом свой блог, создавать какие-то мероприятия, которые будут, опять же, объединять единомышленников, да, создавать какие-то клубы, либо вы будете очень много договариваться с людьми, жать руки, заключать сделки, начинать как-то вместе сотрудничать, работать. И такое положение также обещает, что вы можете заинтересоваться каким-то новым хобби, либо увлечением, и даже приобрести какой-то курс, например, на эту тему, потому что Юпитер также дает аспект на 5-й дом. Поэтому вы можете проходить обучение для того, чтобы сэкономить свое время. Либо, опять же, подтверждается обещание Сатурна, что вы будете получать более серьезные и фундаментальные знания, например, обучаться в университете. И еще в жизни ваших братьев и сестер могут также происходить какие-то значимые, но не всегда даже благоприятные события. Однако до 1 мая 2024 года Юпитер все-таки будет давать свою поддержку и защищать от каких-то негативных влияний, и даже в жизни вот ваших братьев и сестер будут происходить очень яркие события из серии там свадьба, получение новой должности, рождение ребенка и так далее. А вот после 1 мая, когда Юпитер уже выйдет в другой знак зодиака, то эта защита, к сожалению, прекратится, и на сферу братьев и сестер будет влиять только один Сатурн, который может давать какие-то им трудности и испытания в их жизни. И вот 1 мая 2024 года Юпитер переходит в ваш 12-й дом гороскопа, и вектор внимания во второй половине года смещается на другие темы. И в первую очередь это тема духовного уединения, когда надо немножко отстраниться от социальной бытовухи, окунуться внутрь себя с такой, скажем, философской и психологической ноткой, подумать, кто вы, что вы, в каком направлении вам двигаться. А у кого-то из вас будут размышления на тему построения своей карьеры, на тему дальнейшего развития своего экспертного бренда. Кто-то из вас начнет думать о своей финансовой стратегии, то есть просчитывать дебет, кредит, да, в какой-то степени ограничивать лишние траты, то есть, в целом просчитывать все. И вот тут для того, чтобы выработать правильную финансовую стратегию, надо немножко абстрагироваться от окружающего информационного шума. И кто-то из вас может даже очень глубоко уйти в свое подсознание, изучать свой внутренний мир, искать в себе какие-то смыслы. Кто-то поступит проще и пойдет на консультацию к астрологу, либо к психологу для того, чтобы разобраться с собой, со своим ресурсом, своими ценностями и так далее. А у кого-то это уединение может носить даже вынужденный характер, потому что если мы опять же посмотрим с вами на гороскоп, то увидим, что очень много аспектов идет именно на 6-й дом гороскопа. А 6-й дом, как мы говорили, это долги, враги и болезни. И как вот я уже говорила, что все-таки многим из вас следует обратить пристальное внимание на свое здоровье, потому что в определенный период жизни это однозначно вам аукнется. И вот как раз во второй половине 2024 года, возможно, вот вследствие какой-то болезни вам придется даже немножко сбавить свои обороты и уйти в уединение для того, чтобы возвращать себя обратно в норму. И в целом этот транзит будет учить вас вырабатывать распорядок дня, режим труда и отдыха. То есть это будет такая передышка после вашего предыдущего бурного и активного периода, когда вот, скажем так, силы уже иссякли. И важно научиться правильно отдыхать, вот именно в тишине, в уединении, бережно относиться к себе, к своему здоровью, то есть вырабатывать вот этот режим дня и отдыха.
Ну и сам этот период хорош для самосовершенствования, для работы со своим внутренним миром, и на какие-то вещи человек начнет смотреть абсолютно по-другому, как будто его мировоззрение изменилось. И человек может даже начать больше видеть какие-то несовершенства этого мира, да, то есть какие-то несовершенства этой жизни. Но тем не менее у него не опускаются руки, а появляется такое желание, ну, чтобы все переделать, как-то усовершенствовать. И, например, это может появляться как желание помочь слабым людям. То есть человек может заняться благотворительностью в этот период в том числе. И Юпитер находится в 12-м доме, аспектирует, естественно, 4-й дом гороскопа и обещает вам какие-то дальние поездки в другие страны, причем в том числе на длительное время и расстояние. И для кого-то это может быть как работа, например, когда вот моряк дальнего плавания уходит в свой рейс. Либо ваша работа может быть связана с какими-то долгосрочными командировками, например, когда вас пригласили поработать в офис в другой стране, в иностранную компанию. Для других это может быть поездка для перезагрузки, либо поездка в какой-то ретрит. Может, кто-то вот захочет попробовать путешествия, совмещенные с занятиями йогой, медитацией и так далее. Или кто-то из вас самостоятельно подберет для отдыха такую страну, где будет абсолютно вот полное спокойствие, тишь да гладь и возможность абстрагироваться от окружающей среды, а также познакомиться ближе с другими культурами для того, чтобы в том числе посмотреть на мир с другой точки зрения. То есть у каждого из близнецов по факту будет свой вариант событий. Но в целом тут также возможно и иммиграция, и более длительное пребывание в какой-то другой стране. Юпитер также будет поднимать тему матери и места жительства. То есть он нам еще раз подтверждает то, что вам все-таки надо наводить порядок по этим сферам жизни, как мы с вами обсуждали, когда рассматривали уже транзит Раху и Кету. И также Юпитер у вас еще аспектирует 8-й дом гороскопа, значит, в вашей жизни могут происходить какие-то нежданные, негаданные события, о которых вы даже вполне не могли подумать. И тут можно данный аспект трактовать на самом деле с разных сторон. С одной стороны, этот неожиданный триггер может послужить для вас предвестником каких-то проблем со здоровьем, а с другой стороны, этот же неожиданный триггер может поспособствовать вашему переезду за границу. Ну, тут опять же, у каждого будет свой вариант развития событий. И если в общих чертах подвести такой итог рассмотрения вот этих 3 транзитов, то можно сказать, что на самом деле ключевыми сферами для вас будут все-таки карьера, обучение, реализация собственная в социуме, общение с высокопоставленными людьми, что еще? Расширение клиентской базы, продвижение себя в социальных сетях, да, и очень важно уделять внимание заботе о себе, своему здоровью, и главное не перетруждаться и все-таки подумать над смыслами, которые присутствуют в вашей жизни. А мы с вами идем далее и переходим к рассмотрению ретроградности. Есть у нас в астрологии еще такое понятие, как ретроградность планет. Это когда могут происходить какие-то задержки, косяки, там все идет у вас не по плану, все как будто возвращает вас назад в исходную точку из серии либо там доделай, либо переделай, сделай по-новому как-то, и либо вообще подумай, оно тебе надо или не надо. Да, и вот, например, вы видите на слайде, когда у нас будет Меркурий ретроградным. Я думаю, вы все слышали уже про ретроградный Меркурий, потому что обычно все свои неприятности, все свои косяки, которые совершают люди, они списывают именно на период ретроградного Меркурия. Но, конечно же, в период ретроградного Меркурия рекомендуется перепроверять свои договоренности, уточнять у людей, а правильно ли мы друг друга поняли, услышали, перепроверять абсолютно все документы, которые вы оформляете или подписываете. То есть все надо будет перепроверять по 10 тысяч раз. Начинать какие-то новые проекты тоже в ретроградный Меркурий не рекомендуется, то есть тут лучше подтягивать хвосты, доделывать то, что было не доделано,
И вот, например, если вы собираетесь устраиваться на работу, либо запускать какой-то проект, то имейте в виду, что это будет недолгосрочное сотрудничество, либо недолгосрочная деятельность, потому что период ретроградного Меркурия обещает только именно краткосрочную деятельность. То есть лучше подписание договоров о сотрудничестве и о старте чего-то перенести на другие даты. Также Марс у нас будет ретроградный с декабря 2024 года. И вот этот кусочек декабря, он мало того, что будет ретроградный, так он еще будет находиться в знаке своего падения. И находиться Марс будет во втором доме вашего гороскопа. Это прямое указание на то, что придется расчехлять свою кубышку, да, куда-то инвестировать для решения каких-то вопросов. И кроме того, Марс будет находиться в падении с 20 октября до января 2025 года, поэтому могут быть трудности с получением денег. И если вам нужен будет какой-то кредит, то вряд ли вы его получите. Возможно, вам даже неожиданно придется возвращать какие-то долги, или это будут какие-то экстренные и абсолютно неожиданные для вас траты. Либо, например, вы как получите деньги, то также быстро их потратите. И еще такое же положение Марса может говорить о проблемах вашей родительской семьи. То есть будут какие-то ситуации, и говорю честно, это будут кризисные ситуации, то есть, возможно, с кем-то из родителей, поэтому обязательно держите руку на пульсе. И также вы видите даты у нас ретроградности Сатурна и Юпитера. Это две большие планеты, и они с большего будут возвращать вас именно в нерешенные задачи по своим темам, которые мы обсуждали ранее в этом видео, либо будут давать вам задержки по реализации задуманного. То есть, например, по Сатурну вам стоит ожидать однозначно задержек в рабочих процессах, либо в обучении, либо в вопросах переезда, как будто вот вы делаете шаг вперед, но при этом откатываетесь на 2 шага назад и движетесь со скоростью черепахи. То есть не все у вас будет получаться с первого раза, поэтому абсолютно не стоит паниковать. Это всего лишь явление временное, запаситесь терпением и лучше посвятите это время планированию, подготовке и каким-то черновым работам, чтобы потом взять и в нужный момент реализовать задуманное, получить свое. И аналогичная ситуация у нас идет и по Юпитеру, то есть, например, он может возвращать вас в какие-то нерешенные проблемы со здоровьем. Придется еще раз, например, пройти какое-то обследование, либо перепроверить анализы, либо еще раз сесть на диету. Это могут быть также какие-то нерешенные вопросы по теме недвижимости, по теме вашего дома, либо нерешенные вопросы в отношениях с вашей мамой, либо кто-то из вас начнет с самого начала интересоваться какой-то вот психологией, духовностью, какими-то философскими знаниями. Или это могут быть какие-то нерешенные проблемы там, с законом, секретными службами, секретными какими-то органами и так далее. То есть тут уже смотрите ближе к этим периодам по обстоятельствам, да, куда будет дуть этот ветер, потому что у каждого, опять же, из близнецов будет свой вариант развития событий. А мы с вами идем дальше и переходим к теме затмений. Я думаю, вы уже слышали, как астрологи в интернете пугают этими коридорами затмений, что вот-вот-вот сейчас что-то произойдет. Но давайте на самом деле это разбираться, потому что в 2024 году у нас будет 2 коридора затмения, одно весеннее, второе осеннее. Длится коридор затмений у нас ровненько 2 недели, и он всегда происходит по оси Раху-Кету, то есть по вашим кармическим задачам, о которых мы уже говорили в этом видео. И в какой-то степени это может быть как проверка и экзамен, в том ли направлении вы двигаетесь, но и также коридор затмений будет вам устанавливать вектор, да, то есть показывать то направление, в котором вам надо двигаться далее, для того, чтобы вот исполнять как раз-таки свою кармическую задачу, то есть над чем-то поработать, какие-то вопросы решить, какие-то определенные выводы сделать, планы расписать и идти дальше. И, конечно, да, в этот период также могут происходить какие-то нежданные, негаданные события, которые могут в том числе вызывать стресс и какие-то переживания, но все это явление временное.
у каждого своя реакция на события. И тут есть важный нюанс, что по моей статистике часть людей все-таки больше чувствительна именно к весенним затмениям, а осенние затмения они не ощущают. В своей жизни как шла, так и идет, ничего особенного не происходит. А вот другая часть людей, наоборот, к весенним затмениям относится абсолютно нормально, ничего в жизни не происходит, они ничего не ощущают, а вот осенние затмения дают о себе знать достаточно сильно, и происходит в жизни что-то важное, значимое, в том числе и эмоционально неприятное иногда. Вот, поэтому вы для себя сейчас попробуйте вспомнить предыдущие годы своей жизни, когда затмения оказывали на вас все-таки больший эффект, каким затмением вы более подвластны, весенним и летним, либо осенним и зимним. Ну а мы вернемся к нашим затмениям. И весной коридор затмения открывает лунное затмение 25 марта в знаке Девы, а закрывает коридор солнечное затмение 8 апреля в знаке Рыб. И, как правило, лунное затмение больше действует именно на девушек, а солнечное затмение больше действует на мужчин. Но, тем не менее, в пределах этих дат, 3 дня до начала коридора затмений, 3 дня после, стоит держать себя в руках, не поддаваться на провокации, не поддаваться на эмоции и соблюдать спокойствие. Но, тем не менее, лунное затмение будет проходить в 4-м доме вашего гороскопа. Это сфера, где вам надо было наводить порядок по кету, как мы говорили ранее. И кого-то из вас, скажем так, петух клюнет для того, чтобы наконец-то закончить дома ремонт, либо приобрести какую-то мебель, обустроить комнату, которую вы, например, очень долго не могли наделать. Ну или кому-то просто достаточно будет сделать уборку дома, навести порядок. У кого-то из вас может проявиться выяснение отношений с мамой, или вам придется решать какой-то вопрос с ней, либо вопросы, связанные с ее здоровьем. А может у кого-то из вас произойти такое обстоятельство, что вы решите, например, поменять квартиру, поменять место своего жительства, либо кто-то из вас уже примет решение для того, чтобы уехать в другую страну на долгосрочную перспективу. Вот у кого-то из вас будут более значимые события по Солнцу, когда будет завершение коридора затмений, и тут на первый план выйдет именно карьера и профессиональная реализация. И тут важно держать руку на пульсе, чтобы ваши союзники либо иные люди вашего окружения не смогли подпортить вашу репутацию и каким-то образом повлиять на ваш статус, опорочить его. Хотя для кого-то из вас коридор затмений на самом деле откроет и новые возможности именно для профессиональной реализации. И, возможно, вам, точнее, кому-то из вас предложат новую должность, либо новый проект, где в какой-то степени надо будет постараться себя все-таки максимально хорошо проявить именно в профессиональном плане. Но вы должны понимать, что это прям происходит не день в день. То есть мы берем некий диапазон на запас, и коридор затмений, он, как правило, действует ближайшие полгода. То есть, грубо говоря, в сам период коридора затмений вас может просто клюнуть петух, или прилетит какая-то информация, либо вот обстоятельства начнут складываться таким образом, что вы вынуждены будете обратить внимание на эту тему и уже задуматься, о том, какие действия предпринимать. Но действия предпринимать придется не сразу, а на протяжении полугода, то есть до начала следующего коридора затмений. И вот осенний коридор затмений открывает уже лунное затмение 18 сентября и уже в знаке Рыб, а закрывает его солнечное затмение 2 октября, но уже в знаке Девы. И по лунному затмению, которое будет в 10-м доме вашего гороскопа, придется пересмотреть все-таки свою работу, свою деятельность, подходы, которые вы применяете. В ваших рабочих вопросах могут возникать какие-то вопросики, путаница, да, то есть то, что будет вас выбешивать и выводить на эмоциональную реакцию. И в какой-то степени вы можете даже абстрагироваться и уйти себя, взять паузу на подумать, чтобы выработать в последующем новую стратегию для реализации. А вот солнечное затмение возвращает вас в сферу дома. И, может быть, кто-то из вас вернется на родину, или возвращения будут требовать какие-то семейные обстоятельства. Кто-то может, например, приобретать недвижимость, а кто-то вынужден будет окунуться в вопросы отношений и здоровья матери. Хотя
например, вопрос с работой может затронуть и ваше моральное и психологическое состояние, и вы вынуждены будете искать новые способы для гармонизации своего морально-психологического равновесия. То есть в какой-то степени вы окунетесь в поиск вот той опоры в себе, на которую надо опираться при принятии решений. И мы идем дальше, и сейчас на слайде вы видите даты и более мелкие промежутки года, когда стоит ожидать то либо иное событие. Я напоминаю, что это общая тенденция, и, возможно, кого-то из вас ваш личный гороскоп защитит, а кому-то, наоборот, подтвердит, что вот этих событий, о которых я буду говорить, на самом деле не избежать. И таких слайдов у нас с вами будет 4 штуки, поэтому либо ставьте видео на паузу, чтобы выписать даты, либо делайте принт-скрин, чтобы сохранить себе эту информацию. И начнем мы с темы именно здоровья. И первый пункт — это обследование, чекап организма. И тут период у вас не очень большой. И кто-то может пройти обследование в мае, кто-то может пройти его в июле. Это не значит, что вы каждый день будете мотаться по врачам. Еще как вариант этот период может символизировать какое-то социальное отстранение, то есть вы будете, скажем так, не столь активны в этот период времени, вам захочется побыть в одиночестве, перейти на какой-то сберегающий для себя режим. Тем более, что мы с вами обсуждали, что и Юпитер в вашем гороскопе этому будет в том числе способствовать. Далее, лечение. И это тоже наиболее вероятные даты, когда кто-то из вас будет либо просто принимать какие-то БАДы для профилактики здоровья, а у кого-то может произойти обострение и потребуется более серьезное и медикаментозное лечение. Тем более, что мы с вами это также обсудили, что особенно в 2024 году на свое здоровье стоит обратить очень пристальное внимание. И последние даты у нас — это когда могут происходить какие-то там стрессовые, непредвиденные ситуации, которых вы абсолютно не ожидали. И, например, это либо сильный стресс и нервное напряжение, либо кто-то из вас может ушибиться, даже пораниться, либо произойдут иного рода события в вашей жизни. И вот тут на самом деле лучше держать все-таки руку на пульсе, потому что в эти даты может происходить абсолютно все, что угодно. Далее, личная жизнь, и тут слайд у нас поделен на две категории: благоприятные даты и не очень. То есть процветание в личной жизни — это такие благоприятные периоды, периоды романтики, периоды наслаждения, когда вот партнер радует в отношениях, дарит подарки, присутствует какая-то гармония. Ну, по сути, все идет хорошо, красиво. И вот, например, если вы холосты, то в этот период может появиться какой-то ухажер, либо вы с кем-то вступите в отношения, за вами будут ухаживать, водить на свидание. То есть, ну, если у вас уже есть партнер, тогда это могут быть периоды успеха для него, когда он получит либо должность, либо премию, либо иного рода какую-то награду. А следующий пункт — это конфликты. Это периоды, когда обстоятельства вас будут склонять к выяснению отношений в паре. И могут быть споры, могут быть конфликты, связанные с разногласиями на ту либо иную ситуацию. Либо у кого-то это может проиграться как болезнь партнера, у кого-то как измена, например. То есть у каждого из близнецов это будет свой вариант, и в этот период, пожалуйста, контролируйте свои эмоции, чтобы не наломать дров и не разрушить отношения. То есть этот период, он вас будет провоцировать, то есть именно вас вступать в этот конфликт, именно вас будет склонять к негативным эмоциям и так далее. Так что держите себя в руках. Ну а далее мы идем карьера, статус, и тут подразумевается как профессиональный статус, так и изменения в социальном статусе, то есть оформление каких-то документов, ВНЖ, гражданство, оформление брака, развода и так далее. И вот в марте будет одна неделя, когда лучше никаких важных мероприятий не планировать, потому что все может идти вообще не по вашему плану, и вы не получите тот результат, который вы ожидаете. Но затем период сменяется, и как бы идет рост через трудности, когда вы прикладываете свои усилия, ищете новые пути разрешения проблемы, и тогда вот в конце марта вас ждет благоприятный результат. Также
период процветания вы можете просить, например, повышение должности, повышение зарплаты, ну, либо о вас будут говорить как вот прям вообще о профессионале своего дела, о профессионале с большой буквы, что вы можете справиться даже с самыми сложными задачами. Поэтому учитывайте эти даты в построении своих планов. А мы с вами идем дальше. И еще один слайд — это финансы. И так уж устроено в нашем гороскопе, что деньги не зависят от занимаемой нами должности и от осуществления деятельности. Поэтому ознакомьтесь, пожалуйста, с датами, в которые стоит ожидать роста и процветания финансовых поступлений. Это периоды, когда вам выпишут премию на работе, либо кому-то из вас поднимут зарплату, либо это могут быть иного рода поступления, например, через продажу чего-то или через оказание каких-то услуг. А вот в разделе потери и траты — это периоды, когда вы можете совершать какие-то крупные покупки, либо, например, наткнуться на мошенников. Или, опять же, это будут какие-то вынужденные траты на помощь кому-то, либо на ремонт чего-то. И с одной стороны, если вы планируете тратить, то хорошо. А вот если планов нет у вас таких, то тогда смотрите аккуратно, потому что это будут вынужденные траты. И, наверное, друзья, в общих чертах это все, о чем я хотела с вами поделиться. Помните, пожалуйста, что это общий прогноз для близнецов, и если вы хотите получить персонализированный прогноз, то я рекомендую вам обратиться на консультацию к астрологу, чтобы сверить свои планы с обещаниями своего персонального гороскопа. Обязательно подписывайтесь на канал, поделитесь этим видео со своими друзьями и близкими. А с вами была Саша Ващилко, и до новых встреч!